Почему моя кошка чихает? Меня зовут Елена, я эксперт команды Kitty Box. Не всегда чихание у кошки – это мило и весело. Вот возможные причины, почему стоит насторожиться. Первое – это аллергия, допустим, на пыль, парфюм или растения. Второе – это простуда или вирусные инфекции. Возможно, полипы, либо опухоли в носовой полости. Либо это может быть просто стресс или раздражение воздуха, например, на дым или химикаты. Если чихание частое или сопровождается выделениями из носа, температурой или отказом от еды, то мы обязательно показываем кошку ветеринару. Берегите себя и своих котиков и заказывайте наши одноразовые лотки от Kitty Box. 30 дней без запаха.